Здравствуйте, мои дорогие ученики. Итак, мы продолжаем наш урок, и сегодня на уроке мы, узнаем, что из себя представляют звуковые эффекты, да? То есть, нас интересует сегодня программа Audacity, да, как она запускается с помощью, пуск меню. У нас все программы, и здесь у нас находится, Audacity. Можно, конечно, вывести ее на рабочий экран, рабочий стол, то есть, и здесь отсюда ее запустить также. Здесь в принципе ничего сложного, я думаю, в этой программе такого нету, как вам кажется на первый взгляд, да. Здесь у нас, как обычно, во всех программах строка меню находится, панель инструментов получается, кнопка управления, самой программой, то есть свернуть, развернуть, либо закрыть, и у нас, конечно, рабочая область, да. Для того, чтобы, создать какой-либо эффект, мы заходим в раздел эффекты. Изначально, что из себя представляет панель инструментов, да, это у нас кнопочка приостановить получается. Дальше, кнопочка проигрывания, и это кнопочка остановить. На начало, кнопочка на начало трека, в конец трека, либо кнопочка запись звука. Давайте откроем с вами какой-либо файл. Чтобы открыть какой-нибудь файл, нам необходимо зайти в раздел файл, открыть, выбрать необходимый нам звук, и нажать на кнопочку открыть, да. У вас появляется такая беговая дорожечка, в которой, у вас видно все эффекты вашей, звуковой дорожки. Для того, чтобы добавить какой-то эффект, вам необходимо, выбрать то место, где вы будете добавлять этот звуковой эффект, зайти в раздел эффекты, выбрать, нужный вам эффект, да. Таким образом выбираете. По умолчанию здесь стоит по нулям, получается. Вы просто двигаете эти стрелочки в какую сторону вам необходимо. Нажимаете кнопочку применить. Автоматически, вы заметили, здесь уже выделенный нам промежуток изменился. Он уже будет звучать по-другому. Чтобы прослушать, вы просто нажимаете кнопочку прослушать и прослушиваете, что здесь поменялось в этом треке. Для того, чтобы сохранить то, что вы сделали, вам необходимо зайти в раздел файл и нажать на кнопочку экспорт. Экспорт, здесь появляется окошечко, в котором необходимо выбрать, в каком формате вы будете сохранять этот звуковой файл. По умолчанию это у нас будет либо mp3, либо WAV. Выберем mp3 и сохраняем его в необходимое нам место. Это будет либо рабочий стол, либо на компьютере в какое-то место, куда вы хотите его сохранить, вы просто его сохраняете. Нажимаете кнопочку сохранить, он автоматически у вас будет сохранен в этом месте. Если же вам не понравился этот эффект, который вы сделали, вы можете зайти в раздел правка и нажать кнопочку отменить эти эффекты. Он автоматически отменяет то, что вы добавляли какой-либо эффект. Также, когда вы прекращаете работу, над каким-либо треком, нажимаете кнопочку закрыть, у вас появляется окошечко с предупреждением, в котором говорится, хотите ли вы сохранить этот трек или нет. Если нажимаем да, он выдает предупреждение, нажимаем ОК и выбираем опять же место, куда нам необходимо сохранить этот звуковой файл. Если же вы не хотите ничего сохранять, вы просто нажимаете «Нет», у вас автоматически закрывается ваша программа и ничего не сохраняется. Так, что касается, Bilimtep, да, здесь вы можете посмотреть также видеоматериал, который у нас здесь есть. Посмотреть, что касается заданий, вам необходимо, допустим, выполнить в данный момент, выбрать команду сохранения в программе Audacity. Обязательно после выполнения, задание, то, что вы выбрали, нажать на кнопочку проверить. Если вы не нажмете кнопочку проверить, сделайте вперед, он автоматически у вас не засчитает, получается, эту программу, ответ. Второе задание, вам необходимо выбрать соответствие, рисунков. Выбираете какой-то рисунок и делаете соответствие с надписью. Что касается третьего, здесь необходимо переставлять слова местами, чтобы получилось определение, слова эффект, да.
Определение этого слова вы можете увидеть в видео объяснении, либо в конспекте, который я прикреплю в Classroom. Там также есть определение этого значит эффекта. Далее, задание 4. Вам необходимо поменять местами, значит, как запускается программа Audacity, да, порядок выставить. И здесь нам необходимо, значит, две картиночки. Вот, немного не прогрузилось. Здесь прогружается два ярлыка. В одном ярлыке, значит, у нас указан, если WordPad, допустим, описано. Во втором у нас какой рисунок получается. Вам необходимо найти надпись, значит, что должно стоять вот на этом месте, да. То есть выбираете из этого списка. Ну, на этом все. Здесь, в принципе, сложного ничего нету. Напомню еще раз, что ссылочку на скачивание программы Audacity я оставлю, значит, в описании под видео. Перейдете по ссылке, значит, на вот этот вот сайт, пройдете самый низ сайта, здесь есть кнопочка «Скачать», значит, Audacity, нажимаете на него, у вас начинается закачка этого ресурса. Иногда антивирус Касперского ругается на него. Если вы хотите скачать его, то вам необходимо будет на 5-10 минут отключить, значит, антивирус Касперского, чтобы он разрешил скачивать эту программу. Вот. После того, как вы ее скачаете, вы ее устанавливаете, у вас появляется такой вот ярлычок на рабочем столе, либо в панели пуск, получается, эта программа появится. Ну, на этом все. Всем спасибо за внимание. До скорых встреч.